Здравствуйте, Арсений Селезнев, Зверобой. В общем, недалеко от нас упало дерево. И вон видно дым с моей трубы. Не с вот этой ближней, чтобы не стелиться, а вон там далеко. Вон там мои трубы. Шучу, конечно. Сейчас тут уменьшу. Вот получается сосна упала сухая. И вот такая вершина у нее. Заканчивается там, где начинается солнце. Так что надо брать. Надо брать, а то не станет. Так хорошо шатается. Баланс почти по центру. Но сейчас, значит, та сторона подскочит. Надо еще раз пилить в каком-то месте, чтобы это упало сюда, а не подскочило вверх. И там может покатиться по склону. Она как раз на склоне лежит. Вон там корень. Так что надо где-то еще раз пилить.